Итак, ребята, всем здравствуйте! Сегодня мы будем учиться делать вот таких котиков-матрешек. Они могут вставляться вот таким вот образом друг в дружку. Для этого нам понадобится квадратный лист бумаги. Мы его складываем по диагонали. Теперь края нашей бумаги мы загибаем к краю, так скажем, к другому краю нашего будущего котика. Вот таким вот образом. И со второй стороны поступаем точно так. У нас должна получиться вот такая вот заготовочка. Теперь мы вот эти два уголочка загибаем вниз. Один из уголочков задний мы прячем его вот в этот кармашечек. Берем и прячем. Вот он у нас вот там. Уголочек наш. Закрываем. Проглаживаем все хорошенечко. Теперь переворачиваем котика на лицевую сторону. И рисуем здесь ушки. Два ушка. Глазки. Так как это у меня будет девочка, я нарисую ей как небольшие реснички. Носик, ротик и усики. Также мы в нижней части котика рисуем лапки и хвостик. Можно его украсить вот такими полосочками. Так. Теперь, чтобы котик у нас получился вот таким объемным и стоячим, вот из такого плоского и не стоячего, как вы видите. Вот только если вот так, это неправильно. Мы должны берем нашего почти готового котика. Так, распадается все. Так, это не страшно, это можно склеить. Это будет держаться. Теперь мы берем нашего котика немножечко, прижимаем, чтобы он мог спокойно стоять. Так, он спокойно может стоять. И прогибаем сверху ему лобик. Вот так. Вот таким вот образом. Еще раз немножечко его прогибаем. И все. Наш котик готов.